Привет, меня зовут Саша Акимов, и пару месяцев назад я делал ролик про то, что сейчас расплодилось великое множество всяких псевдо-стрит-фотографов, то есть ребят, которые берут портретный объектив и снимают, собственно, на него портретики каких-то симпатичных девиц на улице и почему-то называют это стрит-фотографией, хотя номинально это просто является портретами незнакомцев. И плюс еще здесь происходит селекция в виде выбора только симпатичных девочек. Сегодня же будет ролик про то, как я от теоретического такого, да, от всяких рассуждений на эту тему, от моего негодования на эту тему, перейду к практической части. Мы с Ильей Курочкиным выделили небольшое количество времени, буквально 1 час вечерочком, в наших таких плотненьких достаточно графиках, потому что мы люди заняты, деньги нужно зарабатывать, бегать, прыгать и всячески крутиться, чтобы выживать. Тем не менее, мы нашли время, чтобы вот немножко позабавиться, снять пару смешных моментов каких-нибудь. В данном случае Илья выступает оператором, он снимал меня на Canon EOS R10 с объективом через переходник, конечно, подключенным Sigma 18-35 мм f1.8. Замечательное стекло, у меня на него, на этот объектив, есть видеоролик на канале, если что, вот тут по ссылке можете посмотреть. Ну, а я для того, чтобы снимать, собственно, прохожих, уже взял Nikon Z30 и к нему прицепил Viltrox 56 мм f1.4, ну, который в эквиваленте получается как раз 85 мм, вполне себе портретное такое фокусное расстояние. Это достаточно дешевый и простой комплект, которого более чем достаточно для подобной съемки. Ну и под прошлым роликом в комментариях далеко не все согласились с моим мнением, что снимать рандомных каких-то девочек на портретник — это какая-то хуйня и профанация. Немало комментариев я увидел в духе того, что я типа душню. Там даже Александр Медведев внезапно вылез и написал, что я там зашорен какими-то правилами, и что с чего я взял, что нельзя это делать, и пускай типа люди развлекаются как хотят. Во-первых, я в ролике не сказал, что никому нельзя этим заниматься, никому нельзя, типа, девок снимать каких-то на портретнике посреди улицы. Да, пожалуйста, занимайтесь кто чем хочет. Все что угодно можно делать. Можно и говном обмазаться, и бегать голым по улице. Можно, в принципе, поесть говна, например. Но это не значит, что это обязательно нужно делать, не значит, что это будет разумно, интересно или хоть сколько-нибудь осмысленно. Я же в ролике в основном говорил о том, что на самом деле подобный мусорный TikTok-контент может производить в принципе кто угодно в огромных количествах, сколько угодно. Это абсолютно не требует от тебя никаких усилий. И найдется большое количество тупых хомяков, которые будут восторгаться тем, какую ты там великолепие снял, и им можно будет легко втюхать какие-нибудь там кривые пресеты и, в принципе, на этом еще, помимо просмотров, еще и баблишко поднять. Я же предпочитаю все-таки свою аудиторию немножко воспитывать. Ну, может быть, методы мои, конечно, воспитания не мягкие и не ласковые, но, блин, я считаю, что лучше выбить человека из колеи немножко резким, каким-то дерзким, да, подходом, чтобы он все-таки задумался, потому что удар такой, знаете, вот пощечина какая-нибудь, она больше приводит в чувство, чем ласковые сюсюканья всякие. Ну, мне так кажется. Ну да ладно, хватит уже разглагольствовать, тут выпендриваться. Давайте сейчас покажу, как мы вышли на улицу, немножко поснимали разной фигни, ничего там особо осмысленного не делали, и при этом, в принципе, мы подробнее попутно разберем эту тему. Короче, сегодня с Ильей мы вылезли поснимать так называемого стрита, стрит-фотографии на портретнике с максимальной бакешечкой, с открытой диафрагмой, по-настоящему элитного стрита, так сказать, канонического. Вот у меня лейка есть для этих целей. Но я, конечно же, шучу. На лейку вот такую X-Vario я не буду снимать. У нее довольно темная диафрагма. Здесь на максимальном фокусном f6.4. Будем снимать мы на Nikon Z30, у которого типа портретник, эквивалент 85 мм, Viltrox 56 мм 1.4. Вот. И как раз для этих целей мы выбрали такой более-менее людный спот, где людей действительно много, люди в изобилии, не нужно их вылавливать, где-то там искать. Ну и плюс это центр города, здесь получается пересечение Невского проспекта, самого крупного проспекта в Санкт-Петербурге, и Лиговского, тоже не маленького. Короче, на площади Восстания мы находимся, самое что ни на есть середина города. Вот. Мы, в общем, выискиваем исключительно красивых людей. Мы не снимаем кого попало, потому что производим селекцию таким образом, как я уже рассказывал в ролике тематическом. Ссылочка тут вот, где-то вот тут, короче, будет.
Сейчас снимаю, в принципе, без волшебного подхода Hello, I'm Street Photographer. Я просто снимаю, ну, не разговаривая с людьми. Они могут как-то там косо-криво уходить из кадра, это не страшно, в общем-то. Вот, отличная реакция, мне нравится. Люди не ожидают. Пишем без лишнего пиздежа, просто снимаем, как бы, максимум привет пока, как бы, с людьми. Можно, в принципе, более контактным быть, но в данном случае это не особо требуется в такой конкретной съемке, как у нас сейчас. Если что, я запасся большим количеством визиточек. У меня они с QR-кодом, то есть их легко просканить и сразу перейти все соцсети, посетить, какие нужно тебе. И да, как я и сказал, в этот раз я делал фото именно в том ключе, который, ну, меньше всего у меня отторжения вызывал. То есть я просто снимал прохожих на портретник, да, но я к ним не подходил и не просил позировать. В любом случае это не стрит-фото, потому что люди отделены от какого-либо контекста просто банально бакехой. Как-то событийно или по смыслу они ни с чем вокруг не связаны, и это просто вырванные из какого-либо контекста, из какой-либо смысловой нагрузки лица людей, окруженные размытием. Фото, где люди начинали мне почему-то позировать, я, конечно же, все забраковал, и здесь я старался сохранить фотки только те, где люди не успели никак среагировать или только-только там раздуплились. В общем, я старался все-таки снимать это немножко в ключе нормального стрита, хотя бы, да, хоть какие-то потуги в этой области делал. Я снимал внезапно, пока люди еще не успели сообразить и подготовиться. Я обещал, что только красоты, поэтому вот снимаю красоту. Блин, тут какой-то блик стрёмный. Вот так лучше. Так, пойдем, Илюша, дальше. Насладимся прогулкой. Илья, пойдем двинемся к галерее. Ну, конечно, во время съемки я не смог пройти мимо более фактурных каких-то личностей. Те, кто меня давно смотрят, называют их всех без разбора бомжами. Ну, тут в данном случае, конечно, настоящий бомжик, но такой бомжик питерский, который читает газетку. Ну и, конечно же, всегда интереснее снимать каких-то маргинальных личностей, каких-то пожилых людей, потому что, как я уже сказал, они, ну, более фактурные. По ним видно, что они кое-что в этой жизни повидали, у них немножко как бы на лице это все отображается, и они, ну, просто банально интереснее, круче смотрятся в кадре, нежели какие-то маленькие девочки, которые только оторвались от мамкиной сиськи. Снимаю сейчас, тут музончик играет, может, люди чуть менее суматошно бегающие будут, такие на расслабоне, будет попроще. Без законного правил. Сегодня нам повезет, сказал Вова Павел. Положи телефон, встречу дорожную. Вот. Ну, человек, который поет, он точно никуда не убежит. Его легко поймать. Песнопения тут закончились, они сейчас не забивают звук, так что могу сказать, что меня снимает сейчас Илья с канала Илья Курочкин. Он там многочасовые видео выкладывает, где долго-долго муторно разбирает видео Топтыгина, например. И не только Топтыгина, поэтому подпишись, ссылочка в описании. Мои видео тоже в том числе разбирает. Часа на 3, видос, который идет минут 40. Там до каждого слова доебывается сучонок такой, блядь. Ну ладно, зато и сам он обучается, узнает что-то новое, и меня поправляет, если я где-то обосрался, а я ничего против этого не имею. Если что, нормальные люди должны принимать ошибки, если они где-то проебались, исправляться просто. По настройкам для такой съемки все очень просто, как и по технике. Мы просто берем
самую банально последнюю какую-нибудь камеру от Canon, Nikon, Sony, у которых отличный фокус по глазам следящий. Желательно, конечно, full frame, чтобы бокеха была понажористей, но можно обойтись и просто кропом, как и в моем случае, с более-менее светосильным объективом. Включаем следящий фокус, ограничиваем его какой-то зоной более-менее посередине, то есть не по всему полю кадра, чтобы фокусировка происходила, а где-то в центре, потому что, как правило, мы компонуем все равно снимаемого человека в середину. Это сделать нужно для того, чтобы у тебя как бы фокус не начинал прыгать на людей на заднем плане, потому что иногда бывает такой тупняк, что он, например, кого-то сзади ему покажется более интересным, и на его глаз, например, соскочит, а не на человека, которого ты конкретно хотел сфотографировать. У некоторых камер типа Canon и Nikon появляются квадратики сразу на нескольких лицах, и тебе нужно выбрать, на кого будет фокус. Короче, чтобы на это время не тратить, оперативно снимать, лучше ограничить зону центральной частью какой-то. Включаем также, конечно, серийную съемку, чтобы избежать тех моментов, где люди моргают, чтобы, да, было из чего выбирать. Ставим авто ISO, потому что ISO здесь абсолютно без разницы какое будет, тем более, что ты снимаешь в дневное время на открытой диафрагме, в любом случае оно будет не очень высоким. И ограничиваем выдержку, чтобы максимально длинная какая была, там 1/125, где-то вот так, чтобы избежать смаза, потому что ты движешься, люди движутся, лишний раз избежать шевеленки и того, чтобы они у тебя как бы просто от банального движения не размазывались. Ну и, конечно же, раскрываем диафрагму на максимум, потому что хомякам нужно, чтобы было побольше бокехи, чтобы все вокруг размыло в сопли. И все готово, любой дебил может творить подобную херню, не прилагая никаких усилий, и снимать подобные фотки в огромных количествах. Хотя еще важно снимать все-таки в тенечке, а не на ярком солнце, чтобы избежать некрасивых теней от носа, от ресниц. Когда солнце сверху или как-то сбоку слишком уж ядерно светит, просто люди выглядят некрасиво, поэтому снимаем в тенечке. Надоело около галереи шастать, потому что там слишком много всяких, попрошаек странных, каких-то людей, которые что-то впаривают, там пытаются предложить тебе чаю, попробовать вот эта вот извечная болезнь. Переместились в этажи в лофт-проект. Посмотрим, может быть, тут что-то будет повеселее. Побродили, поснимали. Сейчас фоточки там где-то посередине видео появятся. Какие-то, если получились, какие-то не получились. В общем, все выводы у меня будут там в видео в виде говорящей головы вставлены. Сами понимаете, просто такой вот экспериментальный прикол сегодня был у нас. Ну что ж, какие выводы мы делаем из сегодняшнего эксперимента? Во-первых, как я и говорил в прошлом ролике, посвященный данной теме, это абсолютно точно не стрит-фотография. Да, съемка действительно происходит каких-то незнакомых людей, происходит на улице, но это абсолютно не имеет никакого значения, потому что у тебя очень длинное фокусное расстояние, у тебя открытая диафрагма, люди вырваны абсолютно из происходящего, никакого смысла в этом нет. То есть ты мог бы с тем же успехом снимать их, например, в лесу, дома, в студии, в космосе, где угодно. Это вообще роли никакой не играло бы, потому что это просто лицо человека, без какого-либо контекста, без какого-либо смысла. Красивое лицо, безусловно, все замечательно, но в этом смысла примерно ноль. И это я еще пару-тройку дедов снял, выбирал каких-то девочек с более-менее интересной внешностью, пускай не красивые по обычным стандартам, а просто каких-нибудь необычных. А те ребята, они выбирают только молодых, строго только красивых и производят, как я это называю, такую вот селекцию по каким-то внешним признакам, что делает их, опять же, абсолютно не беспристрастными наблюдателями. Во-вторых, как я уже сказал ранее, от тебя не требуется никаких личных навыков или каких-то особых скиллов. Достаточно просто купить светосильный объектив и современную какую-то тушку с хорошим автоматическим фокусом по лицам людей. По сути, от тебя требуется только наличие денег на покупку актуальной техники. И приобретя ее, любой
самый обычный человек сможет клепать вот такую вот херобору в огромных количествах. И для этого абсолютно не требуется какой-то особенной рассудочной деятельности. В принципе, любой дебил с этим справится. Ну, чтобы не смочь вот сделать то же самое, надо быть совсем каким-то конченным овощем. Так что все, о чем я теоретически рассуждал в прошлом ролике про вот эту тему, подтверждается в данном случае экспериментально. И здесь я еще хотя бы снимал людей без предупреждения и не просил их позировать. Ну, а в следующем ролике, не знаю, когда он выйдет, правда, но вот в следующем ролике, который я посвящу этой теме, я уже буду подходить к людям и просить их позировать. Это будет уже сверхдалеко от стрит-фотографии. Ну, мне просто будет интересно посмотреть на их реакцию, просто поснимать такое ради фана. Ну а в этот раз реакции, в общем-то, были ожидаемые. Они были всего 4 типов, абсолютно стандартных. Ну, первое, это когда люди вообще не заметили, что их снимают. То есть они не поняли, что их сфотографировали или что фотографируют именно их, потому что все-таки это движение было в толпе, люди идут навстречу, люди идут по делам, они не успевали просто сообразить, потому что я делал это быстро и внезапно все-таки в таком более стритовом стиле. Второй тип реакции – это когда люди поняли, что их снимают, но им абсолютно похер на то, что это происходит, они этому какого-либо значения не придают, они просто идут, занимаются своими делами, живут свою жизнь, им некогда отвлекаться на то, что их кто-то снимает, и вообще хоть как-то на это отреагировать. Ну, максимум какой-то контакт глаз происходит, и все, не более того. Третий тип – это когда люди поняли, что их снимают, и они очень даже не против этого, и очень этого хотят. И они начинали принимать какие-то позы, начинали улыбаться, начинали какие-то рожицы строить и так далее. Такое я, конечно, постарался пресечь, чтобы все-таки сохранить какую-то логику того, о чем я сегодня снимаю. И, наконец, последняя, вот 4-го типа реакция – это когда люди не понимают, зачем их снимают, могут быть недовольны этим, какой-то негатив, может быть, да, у них на лице отображаться. Вот у девочки на примере здесь прям говорящее выражение лица, она такая не рада, что ее кто-то фоткает. И, в принципе, если бы мы с ней поговорили об этом, да, заговорил, я там объяснил, что вообще, в чем суть этого происходящего, возможно, она бы даже поменяла реакцию и, может быть, даже попозировала. Но нам было не до того. Вот такие дела. И если у вас есть мозги, то я надеюсь, что вы не сможете получить никакого удовольствия, не будете ставить лайки, не будете как-то поощрять вот это вот. В принципе, если вы видите такие рилсы, шортсы и вот эту вот всякую тикток-херню, ставьте им дизлайки, если это возможно, в той соцсети, где это происходит, или ставьте какую-то пометку, чтобы вам больше такое не показывали. И если у чуваков таких просмотры пропадут, то они, естественно, возьмутся за голову и начнут нормальной фотографией заниматься, а не страдать херней. Ну, я надеюсь, что я доходчиво пояснил, что вот такие фотки может делать, в принципе, при наличии нормальной техники любой дурачок. И вместо того, чтобы восторженно пойти купить у них набор кривых пресетов, которые херово встанут вам на какие-то рандомные фотографии, лучше подпишитесь на мой Бусти. А я желаю всем хороших снимков и до новых встреч.